Глухая ночь легла над Палестиной, сковала сном долины и поля. В сон погрузились горы и долины, уснула иорданская земля. Была ли когда той ночи ночь темнее, была ли картина горести полней, когда Христа предали фарисеи, кратчайшего из кротких сыновей? Глухие стоны совести отбросив, спят сном глубоким недруги Христа. Они закрыли маску с себя сбросив, закрыли правду вещавшие уста. Ликует враг, свершилось преступление, изведал муки, умер муж скорбей. Закрылись двери вечного спасения, обещанные Богом для людей. Была ль той ночи ночь еще страшнее для тех вчера, кто окружал Христа? Объяты страхом, запершись от иудеев, рыдают бедные свидетели Христа. Не видно в небе звездочек желанных, от взоров мира скрылся диск луны. Все было сковано той ночью коварной, погрязло все в объятиях тьмы. Видна повсюду мрачная картина, казалось, нет у жизни на земле. Спит гордым сном седая Палестина, с сердцами погруженными во зле. Но вот проходит ночь, была ли ночь длиннее, настало утро над землей рассвет. Нет, в жизни не было утра светлее, когда упал на землю свет. Проснулась спящая глубоким сном природа, пришла на землю радостная весть. Отбросив ночь, зажгла заря свободы, в лучах зари Иисус Христос воскрес. Были ли слова для нас тех слов ценнее, что возвестили ангелы с небес? Пойдем же с этой вестью поскорее, расскажем всем: Иисус Христос воскрес. Повержен враг, сбылось большое чудо, земля не видела еще таких чудес. Поправший смерть, сразивший силы ада, Христос воскрес, Христос воскрес. И эта весть природы гимном торя звучит до края голубых небес. Сменивший грустные напевы горя, восторженно гласит: Христос воскрес. Было ль подобное в границах Палестины? Не сказкам ли подобна эта весть? Порой мы слышим речи людей мира, ведь ваш Спаситель не воскрес. А мы, наполнившись Его любовью, из разных наций, из различных мест, несем сегодня эту весть святую: Христос воскрес! Христос воскрес! И выше радости нет счастья сокровенней. Христос воскрес! Христос воскрес! Мы эту весть несем через поколения. Христос воскрес! Воистину воскрес! Аминь.